Я сейчас буду первый раз пробовать на березовый сок. Его уже многие пробовали, я думаю, но для меня это будет первый раз. Очень приятный, не сладкий, сразу скажу, но достаточно таки вкусненько. Рекомендую попробовать. Кстати, на вид он прозрачный. Похоже на воду, на обычную, прозрачный. Ну, ничего, зато вкусно. Вот так добывается березовый сок. Береза. Вставляется трубочка и в баночку. Весь сок стекает. Очень старая и замечательная технология добычи березового сока.